во время войны, целая колония из России, и войны по сути дела как бы нет. Поэтому мы говорим о том, что военное положение нужно во-первых, для того, чтобы мы специфицировали управление военным действием, но там, конечно, армии. Второй момент, военное положение у нас, в общем, в связи социального, потому что на статус беженца, мы не можем здесь получить, мы здесь не имеем законов, мы здесь не имеем об этом статусе. И второй момент. Внимание а, кемчанам, но они сегодня получают не шаги гривен. которые здесь тысячи, дончани, которые здесь тысячи, просто выживают и ухода. Им сложно это произвести. самое главное, мы требуем, чтобы на освобожденных территориях, в ремонтных институтах, в которые позволят нам привлечь к ответственности всех послов, Начиная от местных советов, заканчивая от на которые там сидят и приемывают сегодня на церкви. И второй момент, э, даст возможность запустить...